Всем привет, друзья! Влог первый, рассказываю о Корее. Могу вам сказать, что я нахожусь в Корее. Кто не знает, Южная Корея. Не северная, ребят, не северная. Давайте разберемся по порядку, что здесь. Мне нравится здесь, как они используют свое пространство, место. В Корее живет, чтобы вы понимали, 50 с лишним миллионов человек, а территория чуть ли не в 2 раза меньше, чем площадь Республики Бурятия. Мне нравится здесь вообще, как построены города, какая инфраструктура. Все ездят практически на новых автомобилях. Мне кажется, здесь на законодательном уровне правительство против старых машин. Во-первых, все машины здесь в основном на газу, поэтому за экологию очень борются, потому что здесь стараются вообще всеми возможными способами защищать природу, и у них это получается. Давайте поговорим, например, про жилье. Если вы приехали на пару дней, то не парьтесь, там в отель заехали, отели не такие дорогие. А те, кто надолго сюда приезжает, вот как я, допустим, можете снять квартиру, ванрумы или апартаменты. Ну, самый дешевый вариант — это ванрумы, грубо говоря, студия, как в России. Как происходит отопление квартиры. Здесь нету такого привычного понимания отопления, как в России, допустим, батареи. Здесь такого нету. Здесь подогреваются полы. Почему теплые полы? Потому что они все на полу делают. Думаю, ни для кого не секрет, что они спят, едят, все делают на полу. Вот, квартиры не очень дорогие. По русским меркам, ну, я вам так скажу, аренда квартиры примерно такая же, как в России, по ценам. Где-то в среднем там от 17 до 25 тысяч в месяц. Здесь можно хорошую квартиру снимать. Даже вдвоем, если вы с девушкой приехали, вдвоем можно снимать. Учитывая зарплаты здесь, можете вы снимать квартиру, покупать еду, развлекаться, так сказать. Вам вдвоем вообще хватит нормально жить. Поэтому очень много людей сюда переезжает. В процентном соотношении относительно русских зарплат здесь, конечно, цены повыше, но здесь и доход, извините меня, в несколько раз выше, чем в России. Поэтому очень много с каждым годом сюда приезжают русскоязычных. Приезжали, многие здесь вообще остаются на долгие годы жить, потому что, ну, реально, я еще раз говорю, здесь очень неплохо можно и зарабатывать, и жить. Не проблема. Кто-то думает, что там незнание языка. Я тоже не знал язык, ни один. Ну, давайте по чесноку. Я плохо знал английский. Приехал сюда. Здесь он, ну, не особо, знаете, распространен, так сказать. Молодежь, может быть, более-менее знает. А если вы приехали сюда работать, есть такой человеческий язык общий, жестов называется. И начинаете вот потихоньку так общаться, а потом уже, если вы долго на кого-то работаете, вы друг друга начинаете через пару месяцев понимать вполне себе. Их язык очень простой на самом деле. Я просто не заинтересован выучить корейский язык, я все-таки планирую перебраться в другое место. Дальнейшие планы озвучивать пока не буду, сами понимаете, для того, чтобы они просто сбылись. Сейчас такое мнение о русских и вообще о русскоязычных плохое складывается у людей, так как грубияны, алкаши и все такое. Это про нас, к сожалению. Не все, конечно, но много косячат именно русскоязычных. Давайте поговорим про питание. Вот немножко о питании скажу. Питание здесь очень качественное. В магазинах вы не найдете никаких просроченных продуктов. Я немножко дополню. В другом видео дополню я именно про питание. Хватает денег, которых вы заработаете, даже если вы сюда приехали нелегалом. Вполне себе нормально питаться, снимать квартиру, даже развлекаться, даже отдыхать. Все вы можете позволить себе на эту зарплату. Меня, допустим, здесь удивляет корейский язык сам по себе, он такой певучий. Они даже когда друг на друга орут, или кажется, что они друг на друга орут, они просто громко разговаривают и поют. То есть у них все звуки, у них все слова, они тянутся такие. У них тут чуть ли не 90% всего населения умеет петь. Вот реально поют нормально. Лучше, чем я, да. Я что-то сбился, вот меня выбило это дерьмо. Так я в общих чертах рассказал, поэтому, друзья, просто смотрите меня. Пока.